Банные печи из чугуна и чугунные печи могут быть одними из самых крепких и самых лучших печей для бани. В чем секрет их преимущества? Во-первых, для того, чтобы банный чугун был достаточно крепким, нужно, чтобы это был не простой серый чугун. Такие печки тоже есть, они, как правило, стоят дешевле. Лучше, чтобы это был чугун с добавлением хрома. Тогда такая конструкция будет больше выдерживать нагрев. Следующее. Чугун не терпит прямых форм. Чем больше у печей оребрения и закругленностей, тем крепче он будет выдерживать линейное расширение от огня. И следующий важный фактор чугуна: чем меньше стыков, чем более герметичная и литая цельная конструкция, тем дольше она у вас прослужит. Таким образом, хорошая, качественная, современная чугунная печка – это одна из лучших печей для бани.